Стрижка баранов продолжается. Да, стрижка баранов продолжается, действительно. Галя, у меня сейчас три девочки. У них такие юбки, что одну аполлинарию не сошьешь. Да. Все, выше колен у всех. Поняла. Там разберись, найди эту хозяйку, чьи это дети. Да, уже не... Пришеем центр по 20 хотя бы. Ну, выше колен. Экономят на материале. Напряженка в стране. Кризис. Что-то добытчик. Чуть стрижка баранов. Стрижка братьев, а не баранов. Попался все-таки. Называете себя баранами. Но ты когда братьев стригла ролик, ты знаешь, как называется? Ну, видела. Стрижка баранов. Ну, перезлетился по выпускам. Стрижка братьев. Да-да, включите. Ничего не включу. Включи, сынок. Посмотрите, глянь. А. Галя, глянь, на Полинаре, глянь, какое платье у нее. Да, красивое, хорошее. Ну, как раз на три хватит. Добейте, чтобы у всех одинаково такие были. И как хорошо и дружно, когда все вместе. Не, ну надо, ты уже сказал. Я тебе нет, выкинула. Девчонки, вот из ваших трех юбок вот одна такая получится. Посмотри, как у вас выше колен. Ну, все. Ну, вот и думаете, как. А то ко мне приходите, я нашью 20 сантиметров еще бы. Здорово были, заходи. Тебя не надо постригать? Вон, подстригают, смотри. Парикмахерская открыта. Вот это упадет, поставили, обязательно упадет. Давно стоит у каменных ворот, учит тебе, открой уже пора. Прими любовь и злато серебра. Если, если б не было любви, любви Христа, мы б не смогли. Забывного нету, приболел. А Сережу стригут. Все. Не знаю. Ну, чтобы и соленая была. Кошка может есть. Соленая. А соленая не будет. И как спасти всех людей любви. Он возлюбил тебя, меня давно. Поели и запели. Не поднимает кузнецы, он с любовью призывает все. И если б не было любви, любви Христа, мы б не смогли иметь надежду вечно жить. И как спаситель всех людей любить. Только слово сказал, уже другие юбки надели. Все.
Коротко. Приходится смотреть за этим. Вот она идет, такая полинария. Смотри. Какая у меня юбка. А кто знает, что у Дубунова? Поясница. Из-за ног отстегнулась. Из-за ног поясница. А ноги-то из-за чего? Но они у него больные же, ноги-то. В больнице лежал. Ну все. Это вообще больница сейчас? Нет, он когда лежал, а сейчас все прошло понятно. У него. Благослови его, Господи. Да хватит его разглаживать-то. А то он опять жениться надумает. Так я то и стригу так красиво, чтобы, ну... Ну так у него. Отбоя нет от невест. Нет отбоя. Вот видишь, наклони голову. Ну что же животик-то наращивает? Зачем? У нас есть фотография такая. Глушков Игорь. И Игорь Дубунов. Между собой обнимается, а между ними голова попала Пащенко. Он меньше, они его как между жерновов зажали. И сами смеются, а он бедный полудышащий. Здесь как добро. Все раз вместе. Открыть я, чтобы поднять.